Проводы в солдаты у удмуртов в прошлом растягивались от нескольких дней до месяца. Обряды начинали выполнять с того дня, когда рекруту становилась известной дата его призыва. Новобранец обходил деревню в сопровождении друзей, деревенской молодежи, которая вместе с ним пели рекрутские песни. Новобранцы до отъезда старались обойти дома родственников и не только. Все односельчане старались пригласить к себе домой, угостить, сказать напутственные слова. Ходили из дома в дом, гости приглашали, и вот пели специальные песни. И вот те песни, которые как раз для провода в армии были, мы все их знали. Абсолютно. Также в удмуртских платьях мы, в удмуртских нарядах. Все сшиты были уже в старших классах у нас удмуртские наряды, и из дома в дом вот ходили и пели вот эти песни. И среди одноклассников было у нас очень много гармонистов. В классе нас было 22 человека, вот 9-10, когда уже учились. И вот много гармонистов, и вот с гармошкой по улицам идем, тоже песни поем, на гармошке играем, пляшем. Вот так весело провожали. В избе они пели о несчастной доле рекрута, который вынужден расстаться с отцом, матерью, братьями, сестрами, со всем, что ему дорого. Новобранец распевал прощальные слова, импровизацию, вспоминая всю жизнь от колыбели до ухода из дома. Вешали вышитые полотенца на шею, именно собственноручно вышитые еще у нас тогда в то время вешали. И девушка, любимая девушка, да, она специальную вышивку делала. И узор специальный, и специальные слова там вышитые были по краям полотенца. Не на всем, а по краям полотенца. Вот узор, а сверху уже вот слова. Lembu
После угощения новобранец благодарил за хлеб-соль и шел по приглашению в другой дом, где все повторялось. Так, с песнями он обходил поочередно всех родных и близких друзей. Вот песни поют, забивают на матицу копеечку с носовичком. И когда вот придет, он ее потом убирает. Вот такое. Мама благословляет. Суть забивания монеты в том, что подобным способом парень оставляет небольшое напоминание родным. Видя данный атрибут, близкие постоянно вспоминают об ушедшем в армию. Много плачут, да, на этом обряде, потому что ведь в старину на 25 лет ведь отправляли, поэтому вот это вот такой обряд. Но сейчас вот такое время, тоже не знаю, куда отправляешь, и страшно. Поэтому и молятся, и мама благословляет, чтобы все хорошо приехал, и полотенце дают со словами, чтобы хорошо вернулся ты, чтобы там у тебя все сложилось. Именно напутственные слова. Вот в этом обряде, мне кажется, самое главное место имеет вот именно вот слова родственников, их надежда на то, что они вернутся обратно домой, живыми и здоровыми. 5 братьев мы были. И как мама провожала, атмосфера очень всегда тяжелая была. Почему? Потому что каждый брат, вот когда служил, вот какие-то войны были. Где-то Афганистан, где-то Чечня. И вот очень вот такая, как сказать, да, слезы, очень много слез. Но у нас мама никогда вот не показывала перед людьми. Вот я всегда помню и всегда вот рассказываю, она не плакала перед людьми, не показывала. Когда уж все разойдутся, она вот станет около окошка и смотрит. Она, у нас пруд был очень красивый, Корчинбай Тымет. И вот в сторону Корчинбая смотрит и беззвучно всегда вот так плакала. Я на едиш путя сме чогось чогеошили, якщо сме моникать утялте.
выводили, открывали ворота, большие ворота, под руки брали задом. Вот солдата всегда выводили задом, не вперед, не лицом. Говорит, что возвращался вот так же. Вот это вот я очень хорошо знаю. Это я и сам делал, уже служивые люди вот вводили. Кто в армию не ходил, те нет. А вот служивые, чуть уже пожилые такие люди вот выводили под руки солдаты. Обряды провода в армию в разных деревнях, в общем-то, не особо отличались друг от друга. Стоит полагать, что в исчезнувших деревнях, таких как Новое Брызгалово, Квачкам, Нижняя Жуё-Можга, Бельгурт, Новый Березек, Васькино, жители также приглашали новобранцев к себе домой, угощали, говорили напутственные слова. Его провожали также, всем селением до конца деревни шли пешком. Основное отличие в проводах в армию было в песнях. Где-то напев был другой, или в текст песни вставляли топонимы своей деревни. И еще в каждой деревне за околицей было особое место, где прощались с новобранцем. Была елка в конце деревни, и вот все провожали вот до этой елки. Солдат Кыз. Но потом дорогу вот стали делать, асфальт, и эта елка, она умерла, засохла. Но вот такая елка была здесь. С проводами в армию связаны многие поверья, традиционное знание и ритуальные действия, которые сохранились в удмуртских деревнях и в наше время. Вдобавок к этому рекрутский обряд считается самым молодым обрядом в системе удмуртских обрядов, поэтому высок процент сохранения в нем многих традиционных элементов. И все-таки традиции забываются. Это связано в первую очередь с тем, что значительно сократилась военная служба, да и условия несения службы улучшились и стали не такими тяжелыми. Но нестабильная политическая обстановка не только дает право, но и призывает соблюдать традиции и сейчас. И всем, кому предстоит на себе испытать все тяготы и лишения воинской службы, хочется пожелать. Пусть служба проходит как по маслу, пусть подъемы будут легкими, а время летит незаметно. Чтобы дома ждали, любили и хранили тепло, пусть армия подарит опыт и закалит волю.